И хочется еще раз повторить слова песни. Этот мир не от солнца такой золотой, он наполнен до края твоей добротой. Кстати, ты никогда не задумывался, почему есть такие слова, как доброта, ласка, нежность, красота, любовь, забота и все это женского рода? Да потому, что все так слова или иначе связаны с женщиной, с мамой. Самая добрая, заботливая мама, самая нежная, ласковая, красивая мама, самая любящая мама. Дорогие мамы, сегодня мы поздравляем вас с праздником, Днем Матери! Я от лица Совета депутатов хочу поздравить наших дорогих и любимых мам с их праздником. Пожелать им крепкого здоровья, семейного счастья, благополучия, любви, любви детей, любви внуков. И чтобы у вас все было хорошо и замечательно. С праздником, дорогие и любимые мамы! Дорогие мамы, поздравляю вас с Днем Матери. Спасибо за любовь, за заботу, за ваше усидчивость, за то, что вы любите очень наш сильный. Поздравляю вас с Днем Матери. Дорогие наши мамочки, поздравляю вас с этим прекрасным праздником. Желаю вам здоровья, семейного благополучия, чтобы вас всегда радовали дети, внуки, чтобы наши мамочки никогда бы не забывали спорт, потому что движение – это залог хорошего здоровья и мирного неба над головой. Поздравляем вас с наступающим праздником, желаем вам счастья, здоровья, быть всегда добрыми и улыбчивыми. И пусть вам приходят только самые хорошие и добрые отравления. Дорогие мамы и бабушки, от всей души поздравляю вас с этим замечательным праздником. Желаю вам крепкого-крепкого здоровья, а от ваших детей и внуков теплоты, доброты, внимания, самых ярких улыбок нежных. Пусть сбываются ваши желания и становятся явью надежды.